в этом видео вы увидите. Мы сравним акустический кабель аудиофильский с обычным кабелем 220 медным. Мы замерим, какое у них сопротивление, у кого будет лучшее сопротивление. Также мы подадим на них сигналы разной частоты и посмотрим, у кого будет больше потери. Итак, смотрим первый кабель для начинающего аудиофила. Он, в принципе, не сильно дорогой, там стоит около... У нас он стоит где-то около $45. Если купить, посмотрите, вот такие вот жилки. Симпатично все свито, они достаточно тоненькие. У нас даже, вот видите, есть обозначение, где плюс, где минус. Это очень важно. И самое прикольное, конечно, производитель дает 30 лет гарантии на него. То есть это очень серьезный кабель. Если посмотреть описание, то здесь видно, что он из бескислородной меди, очень легко гнется и на нем получается отличный звук. Сравнивать будем с обычным одесским кабелем. Ним обычно подключают 220, он медный, из обычной меди 10-метровый. Если перевести в доллары, это получается у нас около $9 его цена. Ну, посмотрите, он тоже такой симпатичный, конечно, кабель. Не такой красивый, но тоже нормальный. Итак, давайте посмотрим. Значит, первый у нас аудиофильский для начинающего аудиофила. Ну, $45 это, конечно, недорого. Вот, но это у нас получается вот обычный кабель 220, который мы используем, делая себе удлинители. Тоже 2,5 сечения у нас. Сделан по, скорее всего, старым советским технологиям. Из обычной меди. Так, давайте сейчас сделаем, его сейчас зачистим, снимем изоляцию и сравним. Давайте сравним сначала визуально, чем они отличаются, эти два кабеля. Итак, смотрим, давайте поближе посмотрим. Ну, здесь видно сечение жил, оно разное. У обычного кабеля они достаточно толстые, у аудио кабеля они у нас получаются немножко потоньше и такие более гибкие, конечно. Ну что, давайте сейчас замеряем сопротивление. То есть оба кабеля имеют 10 метров длины. И сейчас мы замеряем сопротивление. Один конец мы скручиваем. Сейчас размотаем. Он достаточно такой длинный, 10 метров. Вот. И здесь сейчас мы будем замерять их сопротивление. Посмотрим, у кого из этих кабелей будет лучше сопротивление. У кого будет меньше сопротивления, я бы сказал. Так, проверяем тестер. 0,0, все хорошо. И давайте мерять сначала акустический кабель аудиофильский. Так, наматываем, смотрим. Смотрим, что у нас там за сопротивление. 0,0002. Ну, скажем так, сопротивление у нас практически очень маленькое. Так, давайте теперь замеряем кабель 220 наш. Посмотрим, какое будет у него сопротивление. Все-таки 10 метров. Так, смотрим. Сейчас понадежнее замотаем. И у нас точно такое же сопротивление. В результате мы получаем, что оба кабеля имеют одинаковые сопротивления. Хорошо, продолжаем дальше. Давайте с помощью усилителя моего iSpower будем подавать сигналы на кабель и смотреть, какие будут потери в конце. То есть показываю, что я буду делать. Вот у нас идет выход с усилителя. Мы подключаем к нему наш кабель. И второй конец мы подключаем на нагрузку. Нагрузка у нас резистивная. И нагрузка у нас 4 Ома. Теперь смотрите. Вот у нас генератор сигналов, который мы будем подавать на наш усилитель. И, собственно говоря, снимать сигнал мы будем сразу с выхода усилителя. Это, видите, желтенький у нас получается. Вот, желтенькая полоска, это у нас выход с усилителя сразу. А вот эта синенькая у нас получается, это уже спустя 10 метров. То есть на втором конце кабеля будем мерять потери. То есть насколько упадет напряжение на втором конце. Итак, давайте проверять. Мощность мы будем подавать 100 Вт. Итак, смотрим. Смотрим. Для начала возьмем вот 100 Гц. Итак, при 100 Гц у нас получается... Итак, на выходе с усилителя у нас получается 20,1 вольт. И на конце кабеля спустя 10 метров 19,6 вольт. То есть у нас есть небольшие потери на 100 Гц. Так, давайте сейчас тогда переключим, поменяем частоту
на 1000 Гц. И посмотрим, какие будут у нас потери на 1000 Гц. Подаем опять-таки 100 ваттный сигнал у нас мощностью. И смотрим, что у нас там получилось. 21 вольт на выходе с усилителя и 19,7 вольт у нас в конце провода. Хорошо, ну давайте сколько еще подать? Давайте 16 кГц подадим еще, 16 тысяч Гц. Вот, и посмотрим, какая будет у нас потеря на вот такой вот частоте. Все эти цифры потом я в конце подсуммирую, так что можете их даже не запоминать. 21 вольт на выходе с усилителя и 19 вольт у нас получается в конце кабеля на нагрузке. То есть получается у нас идет потеря практически 1 вольт на частоте 16 кГц. Так, теперь давайте проверим обычный наш медный кабель. Итак, точно те же действия мы делаем. Напоминаю для тех, кто не запомнил с первого раза. Вот у нас на выходе с усилителя подключается кабель 10-метровый. На втором конце кабеля мы цепляем резистивную нагрузку. Нагрузка у нас получается, сопротивление нагрузки у нас 4 Ома. Дальше мы мониторим выход с усилителя. Желтенькая вот у нас получается проводочек. Видите, верхняя это сразу выход с усилителя. А синий это спустя 10 метров. Давайте начнем с частоты 1000 Гц. Будем подавать синусоиду и смотреть, какие будут потери на нашем дешевом кабеле. Итак, добавляем мощности до 100 Вт. И смотрим, что потери у нас нету. Вход и выход у нас одинаковый. Как ни странно, вот такой у нас получился результат. Давайте добавим на 16 кГц и посмотрим, какой у нас будет результат на 16 кГц. Так, 20 Вт примерно выставляем. И что мы видим? Мы видим на выходе с усилителя 23 вольта. А спустя 10 метров на другом конце кабеля у нас получается 19,4 вольта. И давайте тогда померяем еще на 100 Гц его. Чтобы посмотреть, что у нас будет на 100 Гц. Так, смотрим. При 100 Гц у нас получается на выходе с усилителя сразу 23 вольта. А на втором конце провода спустя 10 метров 19,6 вольт. То есть у нас есть небольшие потери. Хорошо. Замеры я проводил каждого провода где-то по 10 раз. И поэтому сейчас давайте сделаем следующее. Сейчас мы подсуммируем результаты. То есть средний результат, который у нас получился при замерах. Итак, смотрим на результаты, что у нас получилось. Значит, слева у нас кабель из бескислородной меди. На 100 Гц у нас идет потери 0,5 вольта. На 1000 Гц 0,4 вольта и на 16 кГц у нас получается потеря 1,1 вольт. Цена его где-то около $45. Обычный кабель за $9. 100 Гц потери у нас 0,7 вольта. На 1000 Гц у нас вообще нет потерь. И на 16 кГц у нас потери 0,9 вольт. В общем, получились такие достаточно интересные результаты. Я пробовал, кстати, этот провод и разматывать, и сматывать. И, в общем, на тесты у меня ушло около 2 дней. Итак, какие можно сделать выводы? Слева мы видим кабель, который специально предназначен для подключения акустических систем. Справа мы видим кабель, который предназначен для подключения чайников, обогревателей и т.д. и т.п. Оба они имеют длину 10 метров. Оба они имеют одинаковое сопротивление по постоянному току. И, скажем так, при подключении вашей акустики разницу между ними вы не услышите. Каким бы у вас золотым ухо не было, разницы вы не услышите. Если прикопаться конкретно к характеристикам этих двух кабелей, то получается наш 220 обычный медный по характеристикам выигрывает. Что касается удобства и красоты, ну понятно, что удобнее использовать кабель, который легче гнется, чем кабель 220, поэтому что покупать, скажем так, решать вам. Напишите, пожалуйста, в комментариях ваше мнение, почему кабель из обычной меди выиграл кабелю из бескислородной меди по характеристикам. Мне интересно ваше мнение. Спасибо, что смотрели наше видео. Подписывайтесь на наш канал. Всего доброго, до свидания.